утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радуги стоят, смотрит солнышко с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Вот видишь, Шунечка, берем две машинки, толкаем их и смотрим, какая из них поедет быстрее. Ну, не знаю. Да ладно, Шунь, тебе понравится соревнование, ты только попробуй. Ну, ладно. Отлично. Так, считаем до трех. Раз, два, три, поехали! Ух ты! Шунечка, ты выиграла. Что, правда? Вот это да! А давай еще раз их запустим, а? Ну вот видишь, а ты говорила, что гонки это скучно. Ой, привет! Доброе утро, Коксик! Вы вот тут все в машинке играете? А свиристель из нашего леса стал настоящей знаменитостью. Все только и говорят о том, как он чудесно поет. А он и правда хорошо поет? Ну, да, конечно, представляете, он скоро будет давать концерты в соседних лесах. Я тоже так хочу. Давать концерты в соседних лесах? Не, ну почему ж сразу концерты-то? Можно без них. Просто я хочу, чтобы меня все знали, чтобы везде узнавали, чтобы говорили: это что, Коксик, да? Тот самый из Шишкиного леса? Вот это да! В общем, ты хочешь стать знаменитым? Еще каким? Я хочу прославиться на весь мир. Это как? Ну, просто надо быть самым-самым, чтобы все говорили: это вот тот самый Коксик, самый лучший певец, или нет, самый талантливый художник, или самый умный ученый, или самый быстрый бегун. О, а давайте я покажу свое мастерство самого умелого гонщика. Не знаю. А когда я прославлюсь, то будут говорить, что вы первый, кто узнал о моем мастерстве гонщика. Коксик, перестань! Ну что за глупости? Глупости? Ну, давайте устроим гонки, я докажу, что это правда. Ну, давай. О, моя машинка вот эта. А моя вот эта. Не. Возьми какой-нибудь, Коксик. Да, вон ту, например. Да. Да ты что, Зубок? Это слишком маленькая машинка. Такому будущему знаменитому коту, как я, нужна самая большая. О, вот это. Ну что, готовы? Готовы. Да. 3, 2, 1, старт! Опа! Ура! Я опять победила! Да это случайно получилось. Просто я запустил машинку не в полную силу. Угу, конечно. Конечно, я серьезно говорю. А я не только самый умелый гонщик, я еще и... самый опытный строитель. Я могу построить самую высокую башню вот из этих кубиков. А что, в кубики поиграть мысль хорошая. Да, давайте строить башню. Не-не-не, не башню, а башни. Вы свою стройте, а я свою буду строить. Ну, ладно, давай. Тогда начнем. Так. Шунь, держи кубик, это будет основание. Да, основание нашей башни. Так, этот сюда. Так, отлично. Нужна еще башенка. Этот сюда. Ну вот, башня готова. Ура! Получилось! А моя еще нет. Мне надо еще пару кубиков поставить. Коксик, она сейчас развалится. Да? Ты просто завидуешь тому, что у меня будет самая высокая башня? Так, ой. Ну вот, говорили же тебе. Ну. Да на самом деле я опытный строитель. Просто кубики кривые попались. Так, всем доброе утречко. Ну-ка, посмотрите, что я вам принес.
Ой, здравствуй, Енотыч! Здравствуй, Енотыч! Ух ты! Мыльные пузыри, я их так люблю! А можно я первой буду их пускать? Ну, конечно, Сунечка. Давай. Дуй! У меня получилось много маленьких пузыриков! Молодец! Так, Зубок, теперь твоя очередь. Да? Как думаешь, много пузырей каждый может выдуть. А я вот надую один большой пузырь и стану знаменитым. Я буду самым знаменитым в мире надувальщиком мыльных пузырей. Коксик, мне показалось, что ты хочешь выдуть огромный пузырь, чтобы стать знаменитым. Ну да. А еще построить самую высокую башню. И еще выиграть гонки. И тоже, чтобы стать знаменитым, но у меня ничего не получилось. А зачем тебе становиться знаменитым? Ну как-то зачем? Чтобы меня всюду узнавали, чтобы мной восхищались. Желание прославиться любым путем называется тщеславием. Mm-hmm. И такая слава может в любой момент лопнуть. Как мыльный пузырь. Ну да, чпок, и все. Именно так. Да и вообще, вовсе не важно, знаменит ты или нет. А что ж тогда важно, Енотыч? Важнее всего заниматься любимым делом и приносить пользу, помогать другим. А для этого нужно не гоняться за славой, а учиться и трудиться. Ну, надо же. А я-то об этом даже не подумал. Значит, я буду стараться приносить пользу и помогать другим. И дело любимое найду. Очень, очень на это надеюсь. Ну, а теперь давайте прощаться с ребятами. Угу. До свидания, мальчики и девочки. До встречи. До свидания, ребята. Всего хорошего, ребятки. Увидимся в Шишкином лесу. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам новый день.